У самца хвост длиннее, видите, она меня вообще не боится. Вы по первое время будете ее брать в руки, она будет спрятаться. Мама, можно? Как ей страшно, она испугалась. В очередь, кормить, когда она сильно голодная, ей тяжело, видимо, немножко пить, как это самое, вода прохладная. Она у вас кормить, да? Нет, когда кормить будет, если она сильно голодная, вы забыли ее накормить, она будет за вами по аквариуму. Бегать сюда, вылететь, и вот такое вот. Мы пришли на море купаться вечерком. Молодец. Даже не с одной. Ладно.